Сегодня я буду готовить бутерброд с колбасой, который надо в микроволновке разогревать. Сперва мы берем колбасу. Ой, господи, да не быть ты на меня. Берем хлеб. Досочку. Ура! Берем нож. Отражай с ним. Мы режем хлеб. Вот так вот как-то. Взяли хлеб. Маленький перерывчик. И заценить мои сердце. Вообще крутые. Хлеб режем колбасу. Выложим бутер на эту тарелку. Ставим СВЧ вот столько и на 1 минуту. Все. Бацное продолжение в следующей части. Скоро выйдет.